Останніми боротися за місце в наступному турі в команді Тамари Гверцетелі будуть Михайло і Вікторія. Вікторія опинилася на проєкті завдяки коханому чоловікові. Саме він надихнув її спробувати використати останній шанс, аби потрапити на велику сцену. Мені не 17 років, і Я розумію, що якщо не зараз, то коли пройде певне количество времени, я себе своим талантливым детям. Как-то мне стало очень приятно, что она э, поет так э, элегантно на французском языке, э, без э, напряга и без вот этого перебора. Михайла на шоу привела віра односельців у його неймовірний голос. Самому, знаєте, це якось тобто, не, не це що важко, а, скажімо, люди надали якось впевненості. Я дуже хотів якраз потрапити до Тамари Горсетель, і ну, фактично це було бути для мене з е, такий шок. И на свадьбе мы на эмоции просто, просто переживали. Дякую вам, дякую. На мой взгляд, это один из шедевров, это русская народная песня вдоль Попицевской. А. Сладкую Это народная песня, которая знает весь мир. Здесь нота в ноту. Это должно быть все. Точно. Сколько ты дрался? Он не ступом, он с каким таким вот душительским Я в ней так на растике собой почуваю, скажем, ну залин, залин и почув, залин и почуваю. Он на себя одевает ту песню, которая пока вообще на него не одевается. Вот сейчас мне трудно давать какие-то гарантии. Песня мне нравится. Я молодая, и Вот это та песня, которая развернись душа и соберись обратно, когда она закончится. Если я вижу цель, тогда я могу свернуть горы. Не хочется, чтобы вот меня такую увидела как можно больше людей. Для меня важно победить в этом двубое. Я до этого шел руками. Если я проиграю, то мне в душе будет, что я что-то не встаю сделать. і був справжнім патріотом і зачарував всю Україну Михайло Мирка. <звітна> Проти голосу україночки з французьким шармом. Денікова вікторія! Вокальний <звітна> двобій розпочато. oh Вікторія! Михайло! Дякую. Боже мій! Дякую! Та ні, це вам дякую. Тільки знаєте, що я хвилювала, що ви зараз своїм голосом нам розіб'єте декорації. Так дзвінко співали. Фодер Шаляпін, коли співав цю пісню, справді звініли. Яни, зв шепки. Коли я дивився, як Михайло співає, то мені здалось, що щось подібне до того. Пісня вдало підібрана і дякую Тамара за такий мощний дует, потужний. Можливо, голосові дані і своїм володінням голосом Михайло проявив краще. Але артистизм і підходящий настрій до пісні у вас був значно краще. Ви прямо в ній прямо е ну, прожили прямо там в ній ніби були. Тому. Мне тяжко сделать свой свідомий выбор, просто классный номер, я насолоджувався и думаю, что это два хороших співаки. Спасибо, это слава. Ани, вот заплутан у нас пан Вахарчук, Виктория или Миша, кто лучше? Миша, э, замечательный тембр, но у вас есть одна проблемка, мне кажется, вы немножечко не артистичный, вы не, не знаете, что душно, делать на сцене. Нет, у просто душно, тут шалик такой. Я просто хвалюсь. Можно я извините, О, Совин знает. Вот бать, это сейчас сделала. Потому что если на слепых мы просто слушали, то сейчас мы еще хотим на вас смотреть. Как что вы, как вы рассказываете историю, как вы ее передаете. Поэтому, вот наверное, над этим нужно будет, ну в будущем поработать. А так я восхищена вашим выступлением. Спасибо, Аня, Виктория, это супер артистичный. Ваши брови, ваши глаза, ручка пошла вдоль! Это так красиво было. Но мне показалось, что немножечко верха, вот не все взяты. Нотки были неустойчивыми. А так я вас также поздравляю за пукастым. Сереж, Заня, да, с годом. Как-то очень робко. Здесь должно гулять. А, вот она! Глаз горит! Глаз не горел! У Виктории горел, горел, и она вроде, и, и, она вроде бы и старалась, и поворачивалась, а, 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 а у Миши как-то, он и как-то ее осаждал, как будто бы грозным взглядом, типа, голос, а, потенциал, конечно, у Михаила, он больше, но артистизм, безусловно, за Викторией. Я думаю, что это это уже такой э, замечательный номер, где вы объединяетесь, несмотря на то, что, э, э, может быть, нам не хватило какого-то контакта между вами. Но все равно я думаю, что вы талантливые ребята. Тамара, а с кем хочется працевать в этом шоу далее? Кто залишается с нами? Обирайте. Я думаю, что сегодня этот выбор склоняется в пользу Михаила. Миша! Дякую. Я витаю, витаю. Я господа, сегодня я дякую всем. Счастливо, ты, Мишенька. Ну, сей, <Слышко> Слушай, я чуть-чуть не влезла. А-ра-ра-ра-рам. Еще, да, Чеши. чуть Спасибо. Спасибо, Мишенька. Спасибо. Саляпин вы наш. Спасибо. Рады. Я зашел в свою Просто капец, супер. Я вам раскрою секрет. Я на самом-то деле участвовала в этом проекте не одна. Ой, мне бьется два сердца, но э, вы знаете, я вот, наверное, с этого момента я учу своего ребенка уже учу своего ребенка использовать э, любые шансы, которые попадают в жизни, даже если это один на миллион. Была немножечко моя мечта. Спасибо вам огромное. Это прекрасная новина. Я... Рада, что познакомила Украину таким неймовірним голосом. Тренера. Спасибо, большое. Спасибо вам большое. Моя жена для меня самая лучшая в мире исполнительница, самая лучшая в мире артистка. Наступного тижня. На вас чекає новий розділ «Голос України перезавантаження. Це етап нокаутів, коли вновь будуть пари, але на цей раз кожен буде питати свою пісню, яку вибрав сам. Половина учасників зійде з дистанції назавжди. Мені хочеться плакати. У мене шкірі не пішли, а могли Нельзя можна таке робити. Вокальна комбінація Святослава Вакарчука, яка здивує навіть наставників, По якій причині ти поставив їх місце? Хіба я роблю житті стандартні mm речі? -hmm. Тобі обирати хто із учасників Сергія Лазарева припуститься на сцені фатальної помилки? Є які не можна робити на сцені. Та чому одна з команд залишиться без тренера? А тут я би мала представити Тамару Гварцетеллі, але як бачите, її крісло порожнє. Зустрінемося наступної на следующую я уйду